скажу буквально одно сообщение и удалюсь дальше, вы продолжите брифинг. Давайте записывать. Заявляю официально, что руководством областной государственной администрации Днепропетровской области принято решение выплатить вознаграждение в 500 тысяч гривен личному составу воинской части города Мариуполя которые сегодня ночью отразили нападение сепаратистов. Большая просьба командира части связаться с нами, или мы сами вечером найдем его и передадим деньги. Спасибо.